Ну, таке недоведене твердження, ніби на сході України в індустріальних містах не лише найкрасивіші дівчата, а найвіданіші футбольні уболівальниці. От ми й приїхали у Харків перевірити це. Тут зібрали найзаядлі, найважні болельщики, які в груді готові захищати команду «Металіст». Обома? Обома. Я обожнюю «Металіст», я просто від цієї душі. такое мнение, что фанатки приходят только для того, чтобы кричать, Дэвич, женись на мне, я хочу от тебя детей. Эм, Но ну, я думаю, что можно поломать этот стереотип. Могу перечислить всех э, финалистов Лиги чемпионов. 2000 год Реал Мадрид, 2001 Бавария, 2002 Реал Мадрид. Я вау есть девочки, которые хотят выйти замуж за футболиста. Есть, которые именно болеют за командой. Среди этих девчат, Поскольку главные призы – это ужин с футболистом и поездка с командой на футбол, на Еврокубок, то я думаю, что все-таки поиск перспективного мужа. Прошла кастинг, было много очень участниц, Э, нас задавали вопросы, э, да, а ставили, кто тренер. Многие девочки отвечали Мирон Миронович. Это было очень смешно. Расскажешь, что такое сайт? Нет. Доступно? Да. Авсайт это когда э, мяч получает нападающий трое защитников, э, выстраивают линию. И когда мяч попадает в ту зону, то это считается офсайд. Боковой орбит поднимает флажок. А еще четверо захисники, а не трое. И четверо тоже. Есть же просто штрафное, когда нарушение какое-то. А пенальти – это когда э, получается… Э, у -у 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 моя команда атакует, твоя защищается. я начинаю с тобой зажиматься, да, в страшном майданчику. Ты тут пенальти? А, нет, могу дать желтую карточку. Кто номер один металлист? Смотря а, в какой позиции. Меня в основном спросили, с кем бы хотела поужинать, если бы второе место заняла. Ну и с кем? С девичем, понятное дело. Я не могу, реально не могу. Мне давно очень нравится. Горяйнов, он больше бусечка или лапуля? Не знаю, настоящий мужчина. Мы играли в вот, футбол с девушками во вторник. Мы доказали, что девушка и футбол – это две совместимые вещи. Команда? Сколько банок пропустил? Э, ну, если посчитать, то, наверное, где-то 5. Но моментов было штук 15. И я все ловила, падала, вот. В колени все в синяках. А почему девчонки завжди на ворота стали? Не знаю, просто смешно, когда им мяч попадает в лицо или куда-то еще. Это ж так смешно. Я всегда любила Александра Горяинова. Еще, конечно же, Александр Рыкун. Он, к сожалению, уже не играет. Но я считаю своей огромной заслугой то, что я на... в игре во вторник. Я отдала голевую передачу, как делает это Александр Рыкун. Кажется, что в женочном футболе дозволяется закосы смекать. У нас такое тоже было за волос дергали и груди забивали голы. Почему жюри пришли, что дружине футболисты? Меня попросили, я пришел, но я пришел с женой. от да, да, дружина? Она, я... она меня сама не отпустила. Вы тоже засмучены тем, что нема конкурса бикини? Нет, нет, это, я думаю, это ни к чему. И так прекрасный конкурс, прекрасные девочки. Спасибо огромное организаторам, судьям, всем телеканалам, которые этого снимают. Вот. И я хочу сказать, что я достойно представлю команду медалист на всех мероприятиях. Спасибо огромное. Я сделаю все, что от меня требуется, обещаю. Спасибо.